Мама сейчас будет учить меня свистеть. Давай. А вдруг не получится? Так, подожди. Галя, не так, а наоборот. Вот так вот. Угу. Пальцы грязные. Все, разучилась. Так, берешь? Соловей разбойник, это не вам. Не вам. Идите дальше. Вот так. Язык загибаешь, смотри. Ага. Ну, не получается. Короче, нет у меня свистящих зубов.